Раз, два, три. Всем привет, с вами Ваня и я Горый. Да, я Горый, и вот такой вот я на вид, и я в наушниках, да. У меня плохие новости для вас, хорошие новости для меня. Я уезжаю на море. Да. Я специально записал это видео, чтобы не бомбить, где видео. Ну, а там нету интернета. А без интернета я не могу снимать видео. А сейчас, я думаю, я могу. И, в общем-то, нет, это не будет последнее видео на моем канале. И я буду всего лишь 2 дня. 2 дня. Да. Настройтесь без меня. И уходите с моего канала на 2 дня. Просто уходите с моего канала на 2 дня. Просто. Просто. Затем вы смотрите повторное видео и... Ладно, ну шучу я, конечно же. Лучше и лягу. Я только что проснулся. И вот что. Ой, господи. Что? Да. И, окей, сейчас встану. Я так прикольно делаю. Ладно. Господи, нет. В общем-то, всем удачи, всем пока.